Представители знака зодиака Телец. Здравствуйте, мои дорогие тельцы. Второй расклад. Февраль 2025 года. Первые вестники перемен. Ключевые события вашей жизни. Главные события. Что произойдет за февраль месяц. И есть в нашей жизни непознанное или необъяснимое. Может быть, прежде мы в это не верили, или мы можем быть фаталистами, кто-то может, наоборот, не верить ни в судьбу и ни в высшие силы, но мы принимаем во внимание, что вот этим силам, им тоже все равно, верим мы в них или нет. Так вот, февраль может быть сопряжен с тем, что какие-то перемены могут происходить, поскольку Уран находится в вашем знаке зодиака. И забегая немного вперед, не только февраль, но где-то и март еще. Неожиданности сами по себе, потому что прежде Уран в вашем знаке был в ретро-движении, и вот теперь полным ходом он будет мчаться где-то в прямом движении, изменяя нас самих, меняя нашу жизнь. И февраль может быть связан с тем, что внешние какие-то события меняют наш привычный шаблон или заставляют нас рассмотреть альтернативную возможность. И астрологически звездное расписание тоже на всякий случай рекомендует нам пристегнуть ремни, поскольку у некоторых из нас могут складываться такие жизненные ситуации, которые напоминают слепой поворот. Это когда мы вынуждены совершить маневр, достаточно резкий, крутой, но мы пока еще не видим, что нас ждет впереди. Мы не знаем, что же там за этим поворотом или за поворотным моментом нашей жизни. Вот давайте узнаем с помощью карт. У нас сегодня две колоды. Таро ангелов, поддержки ангелов, ангелы-хранителей. И вторая колода у нас колода добра, которую прорисовала великолепный художник, астролог, психолог и таролог Колет Барон Рид с большим стажем. И карты подаются с позиции позитивной психологии. Мы будем дополнять, если это будет необходимо, колоду ангелов, разъяснять те или иные позиции. Давайте узнаем, с чем же будут связаны ключевые события в вашей жизни или в каких сферах это проиграется или произойдет. И три главных события или три ключевых события и, соответственно, три карты. Что ангелы хотят вам сказать, на чем хотят остановить ваше внимание, мои дорогие тельцы. Что для вас февраль? Итак, ключевое событие первое или главное событие. Второе. И третье. Какие подсказки? Достанем и спросим карту неожиданностей февраля, как без неожиданностей. И что вам придется организовывать или адаптировать? Как сфера жизни, может быть, нам подскажут карты? Какие двери, возможности перед вами откроются? Чему нужно уделить внимание? От чего вы можете сами отказаться или будете пересматривать, переделывать, ну вот как-то реструктурировать? И мы достанем с вами карту совет, которую откроем в самом конце. Итак, что же за ключевые события или с чем это будет связано? Личная жизнь, мои дорогие, король кубков. Есть в вашей жизни важный человек, часто проигрываются супруги или партнеры, может быть, вы еще не оформили брак. Кстати, вы можете об этом задуматься, или вам будет предложено, или вы, по крайней мере, в вашей паре начнете двигаться в этом направлении. У кого-то именно так будет проигрываться. Ну, вообще, всячески благоприятная карта, и именно в этой колоде это тот человек, который где-то готов нам не только помогать, а брать ответственность за нас. Это тот, который способен переживать или сопереживать, сострадать. Вот такое значение тоже идет. И это те люди, которые надежны. Вот так тут и прописана надежность. Поэтому вот личная жизнь с позиции надежных отношений. Может быть, для кого-то из вас это могут быть дела, связанные с родственниками, с вашим домом, с вашими домочадцами, как ключевое событие, или просто как дом ваш, место вашего пребывания. Но все же по королю кубков тут идут приятные эмоции, признание в любви. Поэтому для кого-то из вас февраль месяц как раз и будет очень добрым или щедрым,
на любовь, на эмпатию, на чувства, на нежность, на романтику, кстати, по этой карте, на ласку. Давайте откроем второе событие, ключевое. Личной жизни уделить внимание в целом. И рыцарь Земли– это тот, который самый медленный рыцарь. Но, тем не менее, это карта организации самих себя. Здесь немножко не такая трактовка, как в классических колодах карт. И мы можем, все же это у нас идет Земля или идут Пентакли, будем говорить, какие-то вопросы работы могут вас озадачить, потому что движутся медленно. А вам тогда карта это будет говорить: Телец, не торопись, не пытайся перепрыгнуть судьбу. Часто, когда семерка пентаклей или земли выпадает, мы тоже не можем что-то ускорить. Значит, есть те события, которые действительно вам или придется что-то корректировать по части работы, бизнеса, может быть, оформления документов или конкретно денег. Что-то вы будете пересматривать, просчитывать, опять же, организовывать или себя адаптировать к каким-то новым событиям, условиям. И здесь не поторопишься. Почему? Потому что эта карта нас еще призывает быть внимательным к мелочам. По сути дела, мелочей нет. У вас в целом, знаете, как какой-то базис уже есть. И первая карта «Король кубков» это как раз и говорит о том, что, ну, может быть, дела сердечные, тут полный порядок. Или, по крайней мере, уделите внимание личной жизни. Она как задача номер один. Это для тех, кто один или одна, как подсказка. Ну, понятно, каждый будет поступать так, как он сочтет нужным. Но, тем не менее, если мы говорим про карты, то да. Личная жизнь– это тема номер раз. Все остальное как будто телец тебе приложится. Потому что не по делам, не по деньгам, не по бизнесу тут как будто ты не ускоришь. А вот как дополнять или организовывать, опять же, как-то по-новому, или с учетом тех событий, которые откроются, придут на ваш порог. Хотя я не могу сказать, что рыцарь Земли– это неожиданности. Ну, может быть, какие-то мелкие корректирующие детали вам придется вносить в зависимости от того, как меняются обстоятельства. Давайте третью откроем карту. Ключевые события. Ключевые я здесь вижу личная жизнь. Но все-таки, видимо, может быть, не с первых чисел февраля, может быть, первые числа или начало месяца у вас проходит больше именно по личной жизни или по дому вы что-то будете тут организовывать. А вот, скорее всего, ближе к концу февраля, ну, у кого-то и раньше, вы придете к выводу, что вам нужно учиться. Кто-то буквально, может быть, сядет за парту или пойдет на курсы. Кто-то за парту можно сесть и онлайн, правда? Никуда не ходить, не оффлайн, а именно из дома что-то, это может тоже вполне проиграться. Это вы сдаете сейчас экзамен. У кого-то, кто учится как раз, у вас может быть сопряжено, у кого-то сессия, или курсы заканчиваются, вам нужно получить документы, заключительный экзамен, тоже может проиграться. Но о чем еще нам говорит эта карта? Это карта раскрытия конкретно талантов и взаимодействия. И словно ангел благословляет вас, мои дорогие тельцы, на какую-то деятельность. Не отказывайтесь, если вас что-то заинтересует. Почему я сказала обучение? Может быть, вам кому-то знаний по ныне действующей профессии необходимо добавить. Для кого-то действительно вы будете изучать, задумаете себе, может быть, монетизировать ваше творчество или каким-то образом видоизменить. И значит, есть какие-то пункты, которым вам нужно уделить внимание и изучить, как это сделать. И все это все равно направлено к тому, чтобы ваши таланты раскрылись по максимуму. Поэтому словно базис, какой-то тыл у вас, мои дорогие тельцы, прочный есть. Поэтому в неспешном порядке, если нужно, изучайте. Переходите вот в спокойном каком-то ритме вот этот экзамен жизни. У кого-то это могут быть и действительно важные события, какие-то ключевые события. Иногда по тройке пентаклей действительно проигрывается, ведь, по сути дела, любая тройка– это будущее. И здесь будущее у нас выпадает как будущее три пентакля или тройка земли. Это то, что материально. Значит, вы отстраиваете свое благополучие, но в каком-то совершенно новом ключе. Вот теперь я хочу, чтобы разобраться, что же за энергии для вас предпочтительнее. Мы достанем с вами поясняющую карту на колоде добра. Пусть нам эта колода как раз
расскажет, что же предпочтительнее, чему нужно уделить внимание. Паш огня. Вот как раз по пажу огня идет какой-то наш инсайт, или когда вас что-то заинтересовало, или опять же вы что-то учите, мои дорогие, и мы не должны от этого отказываться. Есть еще и такой момент. Авантюра, риск по этой карте или начало проекта. Авантюра или риск, наверное, не самое лучшее время, потому что Плутон у нас в Водолее, а Уран у вас в вашем знаке, поэтому авантюру лучше исключить. Но вот как новый проект, как я уже сказала, добавить, это будет во благо. Что же еще? Пусть нам раскроют, чего это может еще касаться. А знаете, правда, а, тут вот такая может быть история. Тут правда, как будто вы можете чувствовать это как вот ощущение, если мы говорим ваше, да, с позиции позитивной психологии. Так вот, вы можете эти ощущать, мои дорогие тельцы, вы словно между прошлым и будущим на пороге. Вот будущее, оно еще не отстроилось или не родилось, но вы уже чувствуете, что и прошлое это тоже завершилось. И мы стоим на пороге. А что такое порог? Когда мы двери открываем, предположим, да, вы двери открыли и хотите войти в помещение где-то открыто окно, и мы чувствуем сквозняк, некоторый шторм. Вот этот вот сквозняк или шторм, такое ощущение неопределенности, оно у вас может быть. Но тогда, знаете, для вас постепенно заканчивается какая-то подвешенная ситуация. Или конкретно для вас заканчивается, но как-то очень своеобразно, медленно, в свои сроки. Вы здесь не можете их изменить или как-то что-то ускорить. Тут все идет для вас своим чередом. Вы можете прийти даже к выводу, что вы потерпели поражение. Вот это для кого-то пауза может казаться как поражение. А нам говорят тогда, что ничто не дается бесплатно. Вот есть такая трактовка именно в этой колоде карт. И это как призыв признать то, что где-то, может быть, мы совершили ошибку. И поэтому, да, может быть, и торопиться-то в чем-то не стоит. Не случайно нам тут карта говорит о том, что мы должны уделить внимание деталям. Но совсем скоро предыдущая карта Паш огня. То есть какое-то ожидание, оно вечность не продлится. Вам дает пространство, время, может быть, для того, чтобы что-то отшлифовать или организовать самих себя, или решиться переступить через этот порог между прошлым и будущим. Что же, как совет вам подскажут карты? Король Земли. Вообще это ваша карта, это карта надежного человека, но и первая карта у вас тоже тут как раз говорит о надежности. Кто-то может начать сомневаться в своем партнере. Вот, к примеру, запросто. Может быть, какая-то не складывается общая ситуация по независящим от человека причинам, но идет не в тех временных рамках, как задумал себе этот телец, и поэтому подобные сомнения как раз могут быть. А король Земли, если мы спросили как карту совет, нам как раз говорят о том, что надежный человек или где-то надежный лидер. То есть, да, все-таки лидерские позиции у вас самих и у вашего партнера. Здесь могут быть два сильных человека. Вот кто меня смотрит, кто в паре, кто человек семейный. Здесь может быть такая ситуация, нашла коса на камень. Но значит и ваши отношения, они тоже должны видоизмениться. Но доверяйте тому, что надежно, и где-то не сомневайтесь. Если мы говорим именно, неважно, кто меня сейчас смотрит, поскольку выпало два короля, и пусть меня смотрят именно мужчины, тогда, а вы тоже человек семейный, или у вас есть партнерша по браку, или вы вместе проживаете, тогда это человек в таких энергиях может быть. И вот карта очень хорошо говорит, для того, чтобы создать какую-то волшебную музыку своей жизни. Продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Вот завершает все то, что я говорила, конкретная карта. И даже если есть какая-то пауза, я говорила, она постепенно будет заканчиваться. Но заканчивается это в свои сроки. От чего-то не отказаться принять то во внимание, что если уж действует на нас и Уран в вашем знаке, и Плутон, значит, высшие силы имеют свое звездное расписание. Вряд ли мы можем тут что-то кардинально
изменить. Давайте узнаем неожиданности, мои дорогие тельцы. А правда, ведь вам тут что-то придется изучать. У кого-то языки придется изучать, а у кого-то юриспруденцию, может быть, придется изучать для того, чтобы решить какой-то вопрос. И в этой колоде карт, посмотрите, тут у нас идет сама по себе возможность. А еще по этой карте, кстати, идет процветание, изобилие. И нам показан мальчик. Мальчик тот, который с книжкой, тот, который любопытный. Ну, и любопытство имеется в виду не к соседу, а любопытство к жизни. Потому что проходит возраст или проходят годы, и если мы обернемся назад, почему мы не такие, как в детстве? А потому что мы утрачиваем любопытство, правда? Мы перестаем смотреть на мир глазами ребенка. А если мы себя вот на минуточку вспомним, о чем же я мечтал? И вот вам нужно вспомнить, мои дорогие тельцы, мечты могут сбываться. Поверить в то, что то, о чем вы мечтали, как раз может быть на первом месте в неожиданностях, дает вам какие-то возможности в феврале. И это будет означать на долгий период времени, на долгий период жизни что-то надежное пытается войти в вашу жизнь. И если мы говорим, что изучаем, то не отказываемся от этой возможности. Может быть, это конкретно вам что-то предлагают изучить, или какой-то вариант связан с изучением, может быть, это работа, получение новой должности, и вам нужно дополнительно что-либо освоить. Но еще по этой карте идет, когда мы приступаем, делаем первые шаги, потому что эта карта еще и ресурсности. Вы очень ресурсны, но приложить правильно усилия. И в неожиданностях, ведь это туз земли, для кого-то это деньги, а я бы сказала, это новая стратегия, тактика по части денег и вашего благополучия. Давайте мы откроем следующую карту. И что вам придется адаптировать, организовывать. Ну вот все то, что я говорила. Вот вам, пожалуйста, сразу же изобилие, процветание, успех. И когда мы довольны собой, карта самодостаточности, девятка земли. Но, знаете, сильная позиция у вас будет, тельцы. И иногда по девятке земли у нас бывают такие эмоции, когда мы хотим настаивать на своем. Хотя в этой колоде ангелов здесь как раз нет, и нам показана дама, которая довольна собой, довольна своей жизнью. Дом полная чаша. Да и она-то тоже явно самореализовалась в своей жизни. Она подводит какие-то итоги. Поэтому для вас какие-то действительно итоги в лучшую сторону, чтобы себе самому не помешать и не упустить какую-то возможность. Счастья, мои дорогие, во всех сферах жизни у вас на пороге. Не упустите. Действовать или изучать, сдавать вот этот жизненный экзамен придется, но оно того стоит. Нечего мне добавить. Давайте узнаем, какие двери, возможности перед вами откроются. Да какие-то очень либо большие двери торжественные перед вами могут открыться, ну или очень много каких-то мелких дверей, или пусть одна дверь, но какая-то ключевая, потому что это праздник после победы. И это карта перспективы, и опять же, сам по себе праздник. Значит, как минимум один вопрос вы решите очень хорошо. Или одна какая-то новость на вас порадует. Добрые энергии астрологически для вас тоже складываются. Вы подводили какие-то итоги, вы люди надежные, и высшие силы вам действительно будут помогать, чтобы этот праздник, самодостаточность, чтобы изобилие, процветание, счастье в личной жизни пришло и окончательно осталось у вас, мои дорогие тельцы. Мне нечего добавить. Ладно, давайте посмотрим, чему нужно уделить внимание по мнению карт. Хотя нам уже, в общем-то, об этом сказали. А то, что вот смотрите, старший аркан. И это аркан колесницы. Сам ангел в этой колеснице свободно как парит, расправив и руки, и крылья. И это сила желаний. Я говорила, мечтать будет очень важно, потому что мысль, она материальна. И в ближайшие годы наука нам выдаст подтверждающие факты, поверьте. Они уже есть, но, может быть, они пока не обнародованы, они
не имеют еще какого-то вердикта заключительного, но это на самом деле так. Это какая-то невесомая практически субстанция, и мы можем опять же в это не верить, но тем не менее вот эта карта еще успеха и победы. Поэтому какие, мы говорим, возможности перед вами откроются или что вообще пытается как ключевое событие войти в вашу жизнь? Счастливые перемены, мои дорогие тельцы, с победой, с возможностями. И карта нам дает сразу совет, не оглядывайся назад. Поэтому у вас что-то может, кстати, убыстряться, к примеру, какие-то дела в одной сфере жизни могут продвигаться более активно, а какие-то, ну, где-то так через паузу идти. Все же мы с вами уже об этом говорили. Но тут приходит все в свое время. Но самое главное, если у вас что-то на паузу встало, то вы не сомневайтесь. И более того, аркан Колесница говорит о чем? Успей еще и взять свою мечту. И у вас будут события в течение февраля, которые потребуют от вас быстро собраться куда-то, может быть, и поехать. Для кого-то вопросы конкретно по колеснице могут быть связаны с переездом. И тогда какие возможности откроются? Вот как раз возможность переезда и открывается. Нам не говорит карта, что вот именно в феврале вы окончательно переедете. Но может быть согласование по документам или какие-то изменения в законодательстве, или получение важной бумаги какой-то, оно продвигает ваше желание так или иначе вперед. От чего вы можете отказаться или что вам придется несколько как трансформировать? Давайте откроем следующую карту. Ваш успех. Нечего добавить. Опять же, посмотрите, как здорово. У вас несколько карт самодостаточности, праздника, победы и более того, еще и процветание, изобилие. Но карта подразумевает, что мы действительно что-то передумываем. Карта говорит еще о чем? Всегда шестерка жезлов, карта победителя. Держи эту победу крепко в своих руках. Ты не можешь ослабить внимание. И планетарно, я должна сказать, минимум, ну вот именно по планетам, по транзитам, для вас, если уж мы говорим о работе, о деньгах, у вас карт много на эту тему выпало, то тогда вам придется уделить особое внимание, может быть, первой половине года, как раз откуда к вам приходят деньги. Или ваше саморазвитие, ваша самодостаточность, ваше дело, ваша профессия. Вот в этом ключе. Потому что как только ослабили где-то свое внимание, все может пойти наперекосяк. Может быть, для кого-то конкретно много работать придется. Но вы уже в феврале видите плоды труда своего. Вы себя будете благодарить за то, что вы как-то правильно сориентировались в прошлом. Давайте карту совет откроем. Вот интересно, да, казалось бы. Эта карта, мы говорили, что и выпадала у вас тут и повешенный аркан, что что-то может становиться на паузу. И очень часто мы, когда у нас что-то не получается осуществить в определенные сроки, мы начнем себе глубокую философию. А вот раньше у меня не получилось, и вот у меня теперь опять не получится. А карта нам говорит выздоровление. Тройка мечей всегда рассказывает о том, что в нашей жизни, ваши, мои дорогие тельцы, был очень какой-то сложный период. И он, может быть, наложил на вас вот этот груз сомнений, когда вы можете в эти сомнения окунаться в феврале. А карта говорит, оставь прошлое в прошлом. Ты должен, конечно, оставить какой-то прежний опыт, но только как опыт, без эмоций. Или смириться с тем, вот, кстати, что какие-то потери были неизбежны. Или какие-то минусовые даже ситуации в вашей жизни были тоже неизбежны. Иначе вы бы не находились в том месте или в том пункте назначения, или в той роли, или в том статусе, в котором вы находитесь именно в феврале. Поэтому мы где-то благодарим за прошлое то, что оно было в нашей жизни и сделало нас сильнее. Но мы больше об этом не сожалеем. Это карта выздоровления. И не случайно в этой карте, посмотрите, не во всех, точнее, картах ангелы присутствуют на заднем плане. Вот, например, карта талантов, карта будущего, тройка пентаклей или тройка земли. На заднем плане мы видим у нас ангел. Колесница, старший аркан.
Тоже ангел парит в этой колеснице. Представьте, что это вы в этой колеснице, мои дорогие. И расправьте собственные крылья. Расправьте свою мечту, поверьте в нее. А вот в этой карте выздоровления 2 ангела успокаивают вас. Тут, правда, у вас все свершится и произойдет в свое время. Будьте милосерднее к себе. Где-то вам придется ускориться, вот я повторю. Но что-то будет идти по какому-то своему сценарию. И вы этот сценарий изменить не сможете. Но это все к счастью, к благополучию, к любви, к радости, к изобилию и процветанию, к празднику после победы. Перекладывайте на себя, мои дорогие тельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.